Год прошел после того, как группа журналистов из Молдовы, в числе которых посчастливилось побывать и мне, посетила Эстонию, город Таллин, с целью обмена опытом. Первая поездка была ознакомительной. Это вторая моя командировка в ту маленькую, но чудесную страну. Территория Эстонии занимает всего 45 тысяч квадратных километров. Численность населения составляет чуть более 1 200 000 человек. Проживают в Эстонии около 28 национальностей, в том числе русские, украинцы, белорусы, финны. Я помню, когда я была так, молодая, мы даже сюда, на Финляндию, не могли ехать, не говоря в Европу или куда-нибудь, в Америку или так и так. А сейчас? Теперь, пока на ногах и здоровье, теперь можно. Куда хочешь. Но это моя родина. Всегда можно найти недостатки. В целом? Когда на ногах, не голодный, мир кругом, это уже все. Подорожали продукты питания, подорожала квартира. А так все нормально. Пока живем, значит живем. Все. Значит, ваша страна добрая, хорошая. Думаю, что у вас все получится. Только нужно, наверное, как-то так, чтобы у вас не было никаких неприятностей, как, допустим, на Украине. Чтобы все было дружно. В первый же день мы поехали в небольшой районный центр Кохила, расположенный в 30 километрах от Таллина. В нем проживают около 4000 человек. Это самый густонаселенный поселок в Эстонии. Мэр его, господин Хелпи Хепнер, отметил, что огромную помощь в развитии инфраструктуры центра Кохила оказал им Европейский Союз. Евросоюз нам, это мое личное мнение, очень много дал. Мы не видели такого Кохила, такого Эстонии, если не было Евросоюза и поддержка от Евросоюза. Это я 100% уверен. На европейские деньги 10 лет тому назад для волостного управления Кохила было построено новое здание, в котором по сегодняшний день работают 26 чиновников. Старое здание мэрии власти не снесли, а сохранили как наследие культуры, так как зданию уже более 100 лет. В этом году исполнилось 10 лет. Это было специально построено для волостного управления. Старый дом рядом, это Полицин, 100 лет назад был построен. И здесь работает у нас 26 чиновников. Мы занимаемся с планированием, архитектор, советник строительства, там 2 консультанта. Это довольно такая очень важная группа. Потому что если деньги получаем, то они должны все-таки это все подготовить. Что примечательно еще в работе примарии Кохила, то, что у них в центре сконцентрированы разные услуги, в том числе и бухгалтерская. Любая организация, нуждающаяся в помощи бухгалтера, может ее получить совершенно бесплатно, обратившись в центр, отмечает господин Хепнер. У нас бухгалтерская система так, что это как разных учреждений, не имеют свою бухгалтерскую систему или бухгалтера. Это все сделано здесь, консолидировано. 21 советник примарии помогает в работе мэру. Из их числа создано 10 комиссий. Этого достаточно для того, чтобы иметь возможность оказывать консультационную помощь людям в различных сферах деятельности. Есть окружающая среда, образование, культура, социальная сфера, финансовый советник, советник Инналамет, советник развития. Так что... В центре Кохилайской волости имеется много магазинов, парков, гимназия, спортивный комплекс, современный стадион, аптеки, поликлиника, 4 детских сада, школа искусства и музыки, действуют церкви, функционирует бумажная фабрика, работают музеи. Бюджет волости Кохила составляет около 8 миллионов евро в год. Из них 4,5 миллиона собираются из собственных налогов, отмечает мэр поселка. Все собранные налоги расходуются исключительно на ремонт дорог поселка и на социальные нужды волости.